серии показывал, как сделать скин. А теперь я вам обещал, что мы будем играть в Counter-Strike. Сейчас она уже заходит. Смотрите. Он заходит. Мы выбираем. Сейчас мы выберем за... давайте за красный. Я выбираю вот такой скин. Все, теперь бежим. Но меня неудобно будет играть, потому что, телефон никто не держит. Но мы справимся. Сейчас я налаштую, чтобы сразу было видно экран. Смотрите. Там он мой бегает, но сейчас мы ему поможем, если что. А если, меня ще я новенький, я не дуже, не очень умею. Counter-Strike я уже долго играю, а меня сейчас убьют. Меня уже убьют. Если, ставьте пальцы вверх, лайки давайте. Если вы лайки поставите, то я обязательно что-то новое сниму. Это, игра, я вам уже сказала, это Counter-Strike, и сейчас я переключу на нашего. Хотите узнать, как бомбу, кто бомбу берет? Кто будет бомбу ставить? Посмотрите, заходите сюда. Но сейчас нету ее, потому что, сейчас там будет. Сейчас. Вот смотрите. Сейчас он, видите такую штучку красную? Видите? Вот это. Вот это. Это означает, что этот дяфик будет заложивать бомбу. А если его убьют, то он не заложит его, ему никогда никто не поставит.